Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас немножко необычная погода, поэтому решила вам такой ролик небольшой показать. Сегодня на улице очень сильный ветер. Вообще имейте в виду, что это один из минусов Краснодарского края. Ветра здесь сильные. Сегодня где-то передали 20 метров в секунду порывы ветра и выше бывают. Вот. На улице 15 градусов. Ну вот при таком ветре идешь, и, в общем-то, так прохладно ощущение. Вот. Ну, первое время нас это вообще сильно напрягало, было страшно, казалось, что вот сейчас прямо что-то крышу сорвет, у нас что-то прилетит. Сейчас уже привыкли, нормально переносим. А первое время, особенно когда мы первый месяц жили в Анапской, когда еще искали дом, это было жутко. Не знаю, мне показалось, что в Анапске еще сильнее ветра, там же ближе к морю. Вот, а здесь все-таки мы уже с опытом с таким приехали. И то первую зиму нам казалось очень сильные ветра. Сейчас как бы или привычнее, или действительно поменьше ветра стали. Вот даже мои все растишки, травки мои, вон их как колышет. В открытый грунт я еще помидоры, огурцы ничего не высадила, еще начало апреля, и еще возможны возвратные заморозки. Ну, вот. То, что зелень растет, я думаю, ничего с ней не будет. Вот клубника у меня засыпана шелухой рисовой. И сегодня ветром всю эту шелуху по всему огороду носит. У нас тут что-то у нас на террасу нанесло. Пока даже не подметаем, потому что его нереально вымести все. Снова обратно все заметает, потом уже соберем все вместе. Как говорят, погода зависимые люди, да, если есть такое, то имейте в виду, что могут быть и головные боли. Вот даже по деревьям видно, какой ветрище. Давление может подскочить. Поэтому, говорю, лучше, конечно, это все испытать, прежде чем Ну, вот у нас по истечении 2,5 лет, как бы вот особо я такой вот зависимости не вижу, что прямо на погоду что-то там, да, бывает, колени поноют перед дождем или перед заморозками, а так в основном-то более-менее ничего. Деревья вот начали уже, видите, они как бы белесые стоят, то есть они набрали в основном все цвет, зелени еще нету, и поэтому сами деревья не выглядят немножко такие уже седоватыми, что ли. Так, это вот высокое дерево, это грецкий орех, два их у нас рядом стоят. Вот их как колышет ветром. Что вот такая у нас бывает погода. На этом мой ролик небольшой закончен. До свидания, до новых встреч.